Ось безлунною була, щітки как ханус. Вах! Тільки мені прийшла така, що вах руші. Вах руші. Ах, какой ти. Слушай, не хороший ти була. Ти мене к себе, слушай, ну вообще не дала. І сама, так, стоп, тихо. Баба, яка лимонад в бетоні продає, по імені Жанна. Воображаю, і Жанна. Ангел мой неземной, ты повсюду возле меня. Баба, которая лимонад, бетонки продают по имени Жанна. С четвертого ряда дайте мне, пожалуйста, еще раз. Дай, подожди, тихо. Ну еще дальше играть. Да? Подожди, Геннадь, Валя. Ну я очень сильно подожди. Подожди. Не перебивай. Я иначе смысл. Не перебивай. На Абхазии есть гора, самая высокая, а под ней течет кура, самая глубокая. Эх, Гоги, я Гоги, Шинапаури, Гоги, я. Эх, Гоги, я Гоги, я. Шинапаури, Гоги, я. Я пошел на стоп-дора, чтобы пилюнуться высоко. И моя густой слюна попадет в стакан вина. Эх, Гоги, я Гоги, я. Шинам паури гогия, эх, гогия, гогия, шинам паури гогия. Так, подожди, так, сейчас. А теперь что вижу, тупо? Дальше. На суку сидит ворон и клюет своя нога. Ворон. Ну и черт с ним, пусть клюет. У нее судьба такой, эх, гогия, гогия, шинам паури гогия, эх, гогия, гогия. Шинам паури гогия. А сейчас самый эксклюзив, да. По лесу леса бежал, перпендикулярно хвост держал. А почему он так бежал? Потому что хитрый был, эх, Гогия. Потому что хитрый был, перпендикулярно. Эх, Гогия, Гогия. Шинам паури гогия. Хитрый леса, да? Запаси. Слушай, я тебя так... Асса! Ура! Какой молодец! Все молодец тоже! А можно...